И вот поршня по цилиндрам потянутые, задрало их. Это вот первый цилиндр, который был самый потянутый. Эти еще ничего. Так себе. Ну, потянут тоже видно, вот они, задиры. Но этот первый самый сильно. Где задир? Вот задиры, вот задиры, видишь? Вот. Это еще вот не так сильно, тоже есть задиры. Но первый поршень совсем сильно. Вот первый поршень не стучал, тарабанил. Это Hyundai Elantra. Это от Hyundai Elantra. Блок. Вот блок. Вот отсюда прямо, смотри, полосы. Задиры, вот это место задрало, первый цилиндр это. Здесь не так сильно, тоже есть полосы. Но вот это самое сильно, прям на ноготь цепляется. Вот он и стучит. Hyundai Elantra